Мы находимся на заправке. Больше всего мне понравилось, на каждой заправке есть вот такое. Для ваших котов и собак. Вода. Мисочка с водой. Классно, классно. Здесь же можно помыть машину. 24 часа. Мой не хочу. Перекусить на самой заправке. Выпить кофе, съесть в Макдональдсе. Рядом бар. Сейчас снимем заправку. На заправке Орлен. Все для людей и животных. Сейчас вот так это выглядит. Все, едем дальше.